Ну вот на фоне этой антенны, я еще раз говорю, подключайтесь к моему каналу, снимаю разные ролики, там еще один канал есть, а когда еще будете заходить на мой канал, там и Дзен, и Япи, и не Япи, там всякие уже, всяких много. Развиваем каналы, развиваем. Все, всем счастливо, пока. Там колокольчик, подписка и все остальное. Ну вы все сами знаете. Все. Всем пока. До новых роликов. Вот снимаю видос для того, чтобы показать 75 градус. Вот такой сигнал. И вот что я хочу показать, потому что у многих на сайтах я видел вот такая головочка. Вот видите, желтенькая, все как положено. Вот такая вот. А вот что хочу показать по поводу дождя. Вот смотрите. Видите, вот такой вот козырек. Он сделал из баклажки. И сразу покажу. Ох. Вот прикладываю я эту штучку. Показываю. Вот больше половины здесь дождик не попадет. Даже если он попадет, ну больше чуть, вот так вот сыпет. Но это лучше, чем на всю головку будет попадать снег, дождь. Так что вот так попробуйте. Я думаю, вариант будет больше, чем суперский. Ну, я думаю, кто-то вспомнит про эту тарелку. Это та, которая стояла на крыше. Теперь она стоит вот здесь. Вот у меня тут десек я подключил. Вот такой. Вот так. Ну, вот так вот у меня все установлено на 75 градус. Сигнал вы сами, это 0,9 тарелка. Вот он, сигнал. Это Московская область, город Рошаль. Я думаю, это будет идеально для этого. Потому что дожди у нас в России очень часто бывают. А вот козырек такой маленький, небольшой. И заметьте, я его сделал так, чтобы сигнал проходил. То есть я его сначала установил длиннее, сделал длиннее. А потом каждый раз я его укорачивал, сигнал проверял. Еще одну фишку покажу к такой антенне. Сейчас покажу такую фишку. Ой, классная фишка. Это будет вообще... Видите, вот такую шайбочку приварил. Когда я антенну опускаю на трубу, на эту фишку она, на эту шайбочку опирается, и все. Я могу ее вращать, крутить влево-вправо, настроить как надо. И тут у меня даже есть, видите, риски. Вот одна риска. Вот. Раз риска. Еще одна риска. Это вот под 75 градус. Это вот под 45. То есть я могу повернуть и уже выставить как мне надо. Все, вот такой вам лайфхак. Кто не видел. И крутишь.
Прям в самый-самый миллиметр можно попасть.